Чего так хитро на меня смотришь? Дзен, хм. надеюсь, что, отсматривая ответы экспертов на вопросы о допингах, ты для себя что-нибудь полезное подчеркнул. Конечно, подчеркнул. Много полезного. Ну, например? Ну, например, что энергетики влияют плохо на сердце, а не на печень. И то, что Red Bull и водка – это не самое лучшее сочетание. Поэтому коктейли лучше заменить фруктами, например? Ну, кто будет менять водку на фрукты? Это же сбор. Так, меньше думай, давай показывай видео. Окей. Okay. Какой должна быть профилактика наркомании? По воспитанию здорового ребенка и по профилактике необходимо начинать с самого раннего возраста. Мы все время спрашиваем, какова же есть самая лучшая профилактика наркозависимости и даль... любых других. Это здоровая семья, воспитание ребенка в здоровых отношениях. А что касаемо вузов? Вот вузов? Какие программы нужно вводить? Из какого курса возраста? Я думаю, что профилактики, программы профилактики нужно вводить не с вуза, а еще со школы, тогда, когда у человека э, идет переходной период жизни, и когда его поведение может уже быть рискованным. То есть у нас э, к нам приходят клиенты, э, мы так называем наших людей, которые приходят за потребители наркотиков, которые являются очень молодыми. Это и 13, и 14, и 15 лет. То есть, ну, если уже человек в 13-14 лет попробовал инъекционно на наркотики, то с какого возраста мы должны начинать проводить первичную профилактику? Как можно раннего возраста, и это должно быть структурировано и стабильно в сфере образования, и должно идти постепенно, включая как бы все образовательный путь человека. Какие сейчас самые распространенные наркотики в стране? в последнее время тенденция немножко изменилась. Как бы популярность набирают наркотики стимулирующие группы, то есть это, так называемый амфетамин, метамфетамин, экстази. А что раньше было? Раньше был приоритет отдавался в основном опийной группе наркотиков, это производные мака, героин. Число наркоманов в стране увеличивается? Пик э, приема наркотиков, пик наркомании приходился где-то на 2006-2008 год. Сейчас количество наркозависимых, которые обращаются за медицинской помощью, снижается. Но это обусловлено, возможно, тем, что... Э, раньше был более популярный наркотики опиальной и группы, сейчас тенденция изменилась, и, и группа стимуляторов, которая принимается, в меньшей степени дает э, называемую физическую зависимость, что заставляет пациентов обращаться за медицинской помощью. Считается ли трава наркотиком? Каннабиноиды не дают выраженной физической зависимости, но формируют психологическую зависимость и желание человека принять наркотическое вещество. Довольно часто употребление каннабиноидами идет к психическим расстройствам, возникают различные рода психоза. Кто чаще становится наркоманами? Из обеспеченных семей или из бедных? Ну, я вам скажу, здесь отвечу на этот вопрос, что принимают люди, как богатые, так и бедные. То есть здесь не от этого зависит. Здесь зависит от того, насколько человеку нужно какое-то дополнительное вещество для того, чтобы изменить свое внутреннее состояние. И тут роли не играет, бедный он или богатый. Женщины страдают от алкоголизма так же часто, как мужчины или нет? Как бы большее количество мужчин принимало, принимает наркотики, алкоголь, но в последние лет пять тенденций изменилось. Если раньше было соотношение где-то 8-4, то сейчас это стало где-то 6-4 чем вредны энергетические напитки? Ну, энергетические напитки сейчас очень тоже популярны, они широко рекламируются. опасность приема энергетических напитков в том, что они содержат большие концентрации кофеина и других веществ, обладающих стимулирующим характером, употребление которых большее количество может приводить к формированию сердечно-сосудистых заболеваний. тем более ча часто в ночных клубах комбинируют употребление энергетических напитков с алкоголем и Здесь могут быть довольно тяжелые осложнения после употребления. Из какого возраста можно употреблять алкоголь? Вообще алкоголь употреблять до 18 лет не рекомендуется. Потому что организм формируется, формируются биохимические процессы различные. И употребление алкоголя может привести к более быстрому развитию зависимости и к более быстрому формированию поражения внутренних органов из-за своего токсического действия. И как можно излечиться от наркозависимости? Причина наркомании, самая основная проблема наркомании ⁇ это духовная проблема. Наркомана можно вылечить от абстиненции, но нельзя изменить его внутреннее содержание. Это духовная зависимость, и духовные вещи надо лечить духовным путем, поэтому мы в реабилитационном центре применяем духовно-психологическую реабилитацию, основанную на Библии и основанную на определенных шагах, которые помогают человека от нарко... человеку от наркомана дойти до нормального, полноценного, здорового человека, который по пути становления личности. Можно ли раз и навсегда вылечить наркомана? Если человек хочет изменить чувство, то что-то в своей жизни вероятность очень велика. Ну, пока он сам не захочет, вы в этом. Не... Любой человек не решает свою проблему, пока она не становится для нее актуальной. Также потребление наркотиков. Когда она актуализируется для человека, когда он что-то хочет изменить в жизни, у него это может получиться, ему можно помочь. Как можно помочь человеку избавиться от наркозависимости? В первую очередь, эти люди нуждаются в том, чтобы их любили. Это правда. На самом деле зависимые люди то, что мы выяснили и видим по опыту, что большинство зависимых людей они именно и стали зависимыми по причине того, что они не, ну, не получили необходимых правильных отношений к ним. Может быть это неполная семья, может быть неправильное воспитание, может быть они были не, не состоялись в школе как хорошие ученики или изгои в каком-то коллективе и это заставило их стать зависимыми. В первую очередь они Нуждаются в любви. Во-вторых, вторую очередь они нуждаются в поддержке, просто в человеческой поддержке и в понимании, что они кому-то нужны, и мы их понимаем, что, э что они попали в зависимость, и они не изгои в обществе, а им можно помочь, и они могут вернуться к нормальной жизни. Конечно же, они нуждаются в дисциплине, они нуждаются в руководстве. Многие вещи, в которых они нуждаются, это мы все им даем. Что нужно делать для э реабилитации? центров для наркозависимых. Обычный человек, я думаю, что основная, основная помощь это в том, чтобы люди, которые, которые живут в обществе, чтобы они ну, донесли людям кого они знают зависимым, что есть выход и где его найти, то есть информацию о реабилитационном центре было бы очень неплохо, чтобы такую помощь оказывали. Во-вторых, конечно, люди могут нам помогать финансами, ну так как многие делают, есть люди, которые, допустим, недавно один фермер в селе он взял для нас передал свинью, там мясо для реабилитационного центра, то есть ну неплохо, ну но... Ну, конечно, мы не живем помощью людей, мы не ждем помощи. Мы в реабилитационных центрах сами создаем условия, чтобы люди становились полноценными и самодостаточными, чтобы реабилитационные центры могли себя обеспечивать. А может быть рок без наркотиков, вот вообще это гулящая жизнь на самом деле, без наркотиков, алкоголя, ну, как цитируют обычно, рок-наркотики. Ну <плодисменты> да. Может быть, многие друкеры, они же такие же люди, как и все, абсолютно. Конечно же, любые музыканты, особенно и джазовые, да и попсовики, все они пьют точно такое же количество алкоголя, как и другие люди. И они ничем не отличаются от других людей. Я вам скажу, что наркоманы, это скорее те, кто ходят там, где-то же Ну, да, типа вот, как форсажи какие там, где зрачки по типа, на пол лица. Ё-моё, когда меня попустят. Я не знаю ни одного рук музыканта, который живет эти все экстазии и все вот. Ну, тем более сейчас, да. э, тем более сейчас э, ну, много людей, которые вообще отказываются от алкоголя, они принципиально не любят. Сейчас можно не пить, пить. тут. <звук> вот слышала, Настя? Нарколог сказал, что количество пьющих девушек возрастает. Может быть, ты когда-нибудь тоже начнешь пить? Хотя бы пиво. Мне кажется, или наше расследование тебя вообще ничему не учит. Сейчас я понимаю, что итоговые программы, хоть и не самые интересные, зато самые информативные. Если бы с каждым вопросом мы могли обратиться к эксперту, то уж точно делали бы меньше ошибок. Думаю, нужно создать горячую линию. Не знаешь, как помириться с девушкой, звонишь своему семейному психологу. Не знаешь, как подобрать туфли к пиджаку, звонишь стилисту. Все же я надеюсь, что советы нарколога я сегодня слушаю в первый и последний раз в жизни.